Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Каждый человек рождается на свет и проходит по жизни определенные этапы. Будь то детство, отрочество или взрослая самостоятельная жизнь, все мы в одинаковой степени испытываем какие-то вызовы, сталкиваемся с трудностями, принимаем решения и выбираем свой собственный путь. В этой гонке очень важно не забывать, что наравне с жизнью, подаренной нам Богом, у каждого из нас есть свое предназначение. Иными словами, это дело, ради которого мы, возможно, были рождены, которое нам доверено исполнить. И неважно, насколько это большое, значимое дело, открывать ли новые земли и давать название звездам, либо быть просто матерью и женой, значение имеет лишь то, как мы исполняем это дело, насколько мы отдаемся ему, сколько времени и сил посвящаем и с каким сердцем исполняем свое предназначение. Один из виднейших мыслителей XIX века, Ральф Эмерсон, сказал, что человек счастлив только тогда, когда он может сказать, что исполнил свою собственную работу, что вложил душу в труд свой и довел его до конца, насколько мог лучше. Мудрость этих слов четко приняла в свое сердце Софья Андреевна Толстая-Есенина, одна из 13 внучек Льва Николаевича Толстого и последняя жена поэта Сергея Есенина. По воле провидения ее судьба переплелась с судьбами двух выдающихся людей XIX и XX веков. И, конечно, это отразилось на образе ее жизни и поступках. Свое предназначение она увидела в продолжении дела Льва Николаевича Толстого, в сохранении и восстановлении его рукописей, важных бумаг и писем. Всю свою жизнь она была директором музея великого писателя и хозяйкой всего родового наследия. На ее долю выпали самые сложные годы революции, новой власти, затем годы Великой Отечественной войны. Но жизненные испытания не сломили, а напротив, закалили ее волю и характер. Она не переставала быть верной своему делу. Во время революционных мятежей в Ясной Поляне она смело отстаивала поместье Толстого. Летом 1941 года она предпринимала невероятные усилия по спасению музейных реликвий из Москвы и Ясной Поляны. При бомбежках, нехватке транспорта, упаковочных материалов и других трудностях она не переставала быть верной своему делу, сохраняя все материалы Льва Николаевича Толстого. Архивный фонд Софьи Андреевны насчитывал около 10 тысяч документов, которые она сохраняла всю свою жизнь и передала Государственному музею незадолго до своей смерти. Ее посвящение своему делу, которое она пронесла через все годы, можно смело было бы назвать подвигом. Но сама она говорила, что всего лишь исполняет предназначение, ради которого, возможно, и была рождена. Если сегодня вы знаете точно, ради чего вы рождены, в чем заключается ваше предназначение, и вы исполняете его, вас смело можно назвать счастливым человеком. Если кто-то из вас еще не нашел своего дела, ищите, размышляйте, молитесь. Главное, не останавливайтесь на пути, потому что вы без сомнения были рождены в этот мир для своего личного предназначения. Я желаю вам удачи в этом. Будьте счастливы!